Сегодня я хочу вам показать, как можно красиво и быстро сделать красивые украшения не только для дома, но и для офиса. У нас в офисе сотрудники постарались, и я вам покажу, какие интересные вещи сделали своими руками. Так, сейчас покажу вам гирлянду, которая изготовлена собственными руками, и на самом деле она сделана из обычного картона, коробки. Все вырезано и покрашено красками гуашью. Все сделано ручками. Здесь у нас апельсинки и палочки корицы. Это приправа. Вся гирлянда выглядит вот таким вот образом. Сделать такое вы можете самостоятельно. Все это легко вырезается и разукрашивается. На самом деле трафареты можно найти легко в интернете. Их великое множество. Ну и вариантов, как разукрасить, тоже не меньше. Я думаю, что все это смотрится более чем выигрышно. Вот такое оформление можно сделать не только в офисе, но и дома. Вот так можно красиво украсить самому, нарисовав при этом элементы украшений. Такие совершенно очаровательные олени с слонями. И все это смотрится вот так. Вот такую вот зону отдыха можно сделать в офисе. Все сделано своими ручками. Несмотря на то, что есть жалюзи, здесь висит штора. Вот такой вот очень красивый камин получился. Вот так это все выглядит. Общая картина смотрится вот так. Такой вот общий вид на тему домашний уют.